кстати, Карла Николаевич, тоже был вопрос по поводу Тараса Петля, насколько вот вы видите его перспективы, как можете оценить этого игрока, и как, как долго нам его еще ждать в сборной Украины? Ну, я думаю, що не дуже довго доведеться цього чекати, якщо він буде надалі працювати, так як він почав зараз працювати. Він ще був у мене гравцем в ТВД, в нього було трошки зовсім інакше відношення до Міні-футболу, хоча я би не сказав, що десь воно було негативне, зараз він надзвичайно багато над собою працює. Людина знає, чого вона вже хоче. Він мені зараз, як гравець, не тільки мені і головному тренеру дуже імпонує по тих іграх, які в Баку, і недаремно ми його туди взяли. Ну і дійсно Геннадій Антоніч говорить правду. Нам, перше, чим ми грабця беремо в збірну, ми дуже багато збираємо про нього інформації, дуже багато аналізуємо. І це дуже купотива робота. І якщо там десь якісь запитання по якомусь гравцю є, ми можемо просто сісти і так поспілкуватися, розібрати всі за і всі проти, чому він на даний момент не в збірні, а все-таки на улівці збірні. Хоча також ж замі... відмічав Геннадій Доліч, що Хто на даний момент сами, ну, краще себе проявляє по всіх компонентах, які нам потрібні, навіть по стилю, гри, по такці, яка нам потрібна під дану країну, це все розбирається, це дуже серйозно. Ми цих гравців на цей збір вивозимо і все-таки даємо їм можливість дорости дорости до того моменту, коли дійсно треба показати все до фіналу Чемпіонату Європи чи чемпіонату світу від Брикова і так далі. Тому це все дуже скрупульозно ведеться. і... Я вважаю, що такі, як Кузь, Рось, Федорченко і ще багато хлопців, теж Каролишин, що його вони десь попробували, як це говорить, понюхали цей порох і почали краще працювати. Бачите, йдуть все таки позитив. Хоча є і такі гравці, де ми трошки вже засумнівалися, наприклад, з Івано-Франківська. Шатурма, Шатурма. Ми його ж брали вже на відбірковій Харкові, играл. Ми йому дали попробовать, трошки, в нього десь, може, трошки не скалося. І Ми на нього також розраховували зараз. Бачите, він десь здав. Ну це ж не означає, що ми повинні його брати. Він зараз не в кращій формі. І я вважаю, що ми на даний етап вибрали всіх гравців, всіх гравців, які в чемпіонаті і останнім часом на відбіркових збірної команди України показали себе з кращої сторони. Десь, якщо десь одна-дві фамілії гуляє, це дійсно я говорю. Це ми дійсно це все розбираємо, і тут не може бути десь щось не так. Саме елементарно, навіть просто подивитися, як вони виступають в клубах, чому пропускають. А є штрами, травми, скільки хто скільки забив, це все елементарно, все аналізується. І плюс вони повинні підходити десь. Нам треба тут максимально підійти по зібраності е, команди е, під тактикою. І ми десь цього року відштовхнулися. Ну не цього, ми десь так ми підходили. Ми довго того чекали зінадім долічем, Анатолійовичем, е, від е, щоб відштовхуватись від клубного. Е, Підбору гравців, ну головне, щоб ядро було відкупити. Наскільки легше це працювати, тому що в нас немає стільки багато часу возити збірну, програвати немає зборів по 10 днів, по 15 днів. Нам це дуже важко, тому що на дуже чемпіонат зробити і легше працювати, коли десь більш клубний. І плюс доповняти їх ще лідерами з тих команд, які потрібні. Мені здається, це, це правильний підхід, і так роблять і всі збірні. І я вважаю, що на даному етапі ми зібрали все, що можна було найкраще. Хоча, як Наді Андроліч говорить, ми будь-який час ми Мы любого можем пить туда не дай бог какого-то рама и так дальше. Mm -hmm. ну, вот мы там стучим по столу и говорим, так, что сильнейшие из сильнейших. и, ну, и все-таки вот вас сразу спрашивают о том, за счет чего же наши сильнейшие могут обыграть испанцев и славянцев. Собственно, прожить не в общих чертах, а конкретно. Да. Ну, я не устаю все время на всех разборах, на всех установках, во всех собраниях ребятам говорить, что вы, вы умеете почти все в мини-футболе. Такие игроки еще, в общем-то, молодые, как Денис Овсяников, вот сидящий здесь, и Дмитрий Клочко. Вот. Но кроме того, умения, которые у вас есть, вы должны выходить на площадку с огромным желанием, с отдачей, с полной всех сил, которые только у вас есть. Вот тогда можно будет обыграть любого. А когда выходишь и думаешь, ну что там какой-то там игрок, какая-то команда, мы сейчас легко там за счет ударов, за счет э, опыта мы вас обыграем. А как раз вот это и не получается. Поэтому только тот, кто больше хочет, и об этом повторял часто Николай Петрович Старостин, мне удалось немножко побыть в Спартаке и я слышал его завершающие установки. Он говорит, вы все можете, но только вы должны хотеть сегодня больше, чем ваш соперник. Больше. Вот тогда вы обязательно все свое мастерство подтвердите и обязательно победите. Поэтому мы настраиваем, потому что у нас опытные игроки, да, и Легчанов, и Павленко, которые я называл, и наши вратари, вот, все могут, но нужно гореть желанием и видеть цель. Мы, в общем-то, пошли сегодня по тому принципу, что мы делаем одну четверку с одним-двум игроком, на всякий случай замена из одного клуба, из «Энергии», и вторую четверку из команды «Локомотив», где вот она будет игра строится вокруг Дмитрия Клочка, плюс к ним добавляем опытного Валерия Замятина. И вот эта сыгранность их, которую они понимают с полуслова, плюс умение, плюс желание, которое мы все время говорим, и мы видим, что у ребят сегодня оно есть желание. Потому что вот часто мне задают вопрос, вот когда у нас появятся новые Косенки, Москвичевы, Коридзе, а они есть, они есть, но им надо выиграть медали. Выиграть медали, я им говорю, вы не слабее сегодня, не слабее. Но о вас меньше говорят, меньше знают, потому что вы не добились тех успехов, как добились те ребята, которые дважды были вице-чемпионами Европы, как, которые выиграли бронзовую медаль чемпионата мира в 96 году в Барселоне. Поэтому о них много писали, о них говорили, их показывали, и их, в общем-то, сделали звездами, присвоили звание заслуженных мастеров спорта. Вот я и говорю, давайте выиграйте чемпионат, войдите хотя бы в финал, повторите успех, и о вас будут говорить не меньше. Поэтому есть возможность обыграть, но кому-то кажется, что та Словения какая-то Словения. Нет, а Словении сейчас самый хороший отзыв. Я со многими специалистами говорил, которые встречались буквально в последний год с этой командой. И все отзываются они очень хорошо, физически рослые, ребята крепкие, физически хорошо подготовленные, тактически обученные, умеют прессинговать, умеют надежно обороняться. И в общем-то для них уже не существует авторитета, поэтому будет нелегкая игра нелегкая. Но мы к ней готовы, мы досконально изучаем сегодня сильные и слабые стороны этой команды, потому что понимаем, что в принципе это решающий будет матч, потому что если обыграем мы словенцев, мы уже в четвертьфинале. Мы уже в четвертьфинале. А уже там мы подумаем, как построить игру с Испанией, и зная о том, что ее будут показывать на всю страну, что будут смотреть, и просто сыграть в официальной игре с, чемпионами мира и Европы, не каждому удается в жизни, поэтому каждому, кому будет доверено место в составе, я думаю, он выйдет и покажет все на что он способен и мы наконец-то попытаемся обыграть испанскую сборную, хотя не тренер после жеребьевки сказал, что у нас задача остается одна – это победа в чемпионате Европы, четвертый раз подряд мы хотим. И победа в каждом матче, чтобы все говорили, что Испания непобедима. А вот мы хотим ее поколебать. Хотя понимаем, что это не очень просто. Но мы не будем забегать вперед, потому что первый матч у нас со сборной Словении. И вот то, что я сказал, что тем мастерством, которые сегодня располагают, ребят, они располагают хорошим мастерством. Плюс тем желанием, я вижу, что у них глаза горят, и они хотят, чтобы сегодня проснулись, уже было 2 февраля, чтобы уже быстрее выйти на матч и обыграть словенцев сказать, что все-таки мы уже можем быть четверть фидаль Это меня радует. Это меня радует, и их приходится сдерживать. И мы даже в связи с этим собрались на день позже. Я сказал, ребятам, побудьте в семьях, поиграйте с детьми, уделите внимание женам, и вы с более хорошим настроением приедете на сбор. мы собрались не 25-го, 26-го. Вполне. Они подготовлены. Хорошо. Мы проводили тестирование. Все медицинские показатели говорят о том, что все в строю. Меня радует, что все не залечили травмы, что все рвутся в бой, и будет тяжело нам двух Сегодня или завтра определить лишних, обидно будет, но такова спортивная жизнь, кто-то должен остаться за бортом. Но они останутся за бортом на финал чемпионата Европы. Они не выходят из обоймы сборной, и в любую минуту они будут даже приглашены, с тем, чтобы доказать, что тогда они просто случайно не попали в число 14. Поэтому я думаю, что все то необходимое, что нам нужно будет для того, чтобы играть Словению и. Поброц Испании. У нас есть, мы к этому готовы. Ну а остальное дай бог, чтобы вы увидели на экранах телевидения.